отвержи меня от лица Твоего, и Духа Того Святаго не утыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом Владычным утверди меня. Научу беззаконные путем Твоим и нечестивее к Тебе обратятся. Избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего. Возрадуйся язык мой правде Твоей. Господи, усни мой отвердишь, и уста мы возвестят хвалу Твою. Я кое бы восхотелось, и жертву дал бы хуба, все сожжения не благоволишь. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное смирение.